1 числа нас забрали из военкомата, а 2 числа мы уже были на учебке. Ты чем на гражданке занимался? Да я только учебу в 2022 году закончил. Ты сколько лет? 21. 21 год всего. На кого отучился? Э, летейщик. Куда, куда хотел идти? На завод куда-нибудь? Не, не планировал работать по профессии. Угу. То есть ты по факту ну, студентом был? Да. Погулял годик и тебя сгребли, да? даже меньше полгода. Первая наша позиция была в Запорожской области, в село Белогорье. Держали оборону, сели вокруг села, закопали окопы и сидели в окопах. После Запорожской области нас вывезли в Харьковскую область. Были в Харьковской области, в село Князевка и Высокополе.